السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня я расскажу о сподвижниках святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Имя первого из них – Хазрат Абдулла бин Джахш. Его маму звали Амима бинт Абу Муталиб. Она была тетей посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, по отцу. Таким образом, он был двоюродным братом посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он принял ислам еще до периода, когда первые мусульмане стали собираться в Дар-уль-Аркам, доме Аль-Аркама. Этот дом принадлежал одному новообращенному мусульманину по имени Аркам бин Аркам. Этот дом находился на некотором расстоянии от Мекки, и там мусульмане собирались для обучения религии и богослужений. Одним словом, вначале этот дом был центром ислама, и поэтому он получил известность как Даруль-Ислам. И в течение 3 лет он был центром ислама, в котором мусульмане втайне совершали богослужения, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проводил собрания. После того, как ислам принял Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, мусульмане начали совершать богослужения открыто. Согласно преданиям, Хазрат Умар был последним человеком, который принял ислам в этом центре ислама Даруль-Аркам. Одним словом, Хазрат Абдулла бин Джахш принял ислам в этом центре. Существует повествование, что его семья тоже не спаслась от притеснений многобожников-курайшитов. Он дважды совершал переселение в Абиссинию вместе со своими братьями Хазратом Абу Ахмадом и Убайдулой и сестрами Хазрат Зайнаб бин Джахш, Хазрат Умми Хабибой
и Хазрат Химной бин Джахш. Его брат Убайдулла в Абиссинии принял христианство, и, будучи христианином, там же он умер. Его жена Умми Хабиба бинт Абу Суфьян тоже находилась в Абиссинии в это время. Хазрат Абдулла бин Джахш до переселения из Мекки приезжал в Медину. Его племя Абу Ганам приняло ислам, и они все вместе уехали в Медину. И по причине их переселения их квартал опустел, и на дверях висели замки. В Пакистане тоже иногда так происходит, когда мусульмане Ахмади уезжают, деревни становятся пустыми. Ибн Исхак рассказывал, что когда Бану Джахш бин Риаб переселился в Медину, Абу Суфьян бин Харб продал его дом Амару бин Аль-Кама. Когда об этом узнал Абдулла бин Джахш, который находился в Медине, он рассказал об этом святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил у него: «Разве ты не будешь доволен тем, что взамен Всевышний Аллах дарует тебе дворец в раю?» Хазрат Абдулла бин Джахш сказал: «Да, о посланник Аллаха, я доволен этим». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Этот дворец уготован для тебя». Однажды Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Хазрата Абдуллу бин Джахша в поход в Нахлу. Об этом повествуется. Однажды после молитвы Иша, обращаясь к Абдулле бин Джахшу, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Приходи утром вооруженным, я хочу отправить вас в поход». И после молитвы Фаджр Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидел его вооруженным луком, стрелами, копьем и щитом. Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, позвал к себе Хазрата Абай бин Кааба и приказал ему написать письмо, и затем вручил это письмо Хазрату Абдулле бин Джахшу со словами: «Я назначаю тебя амиром этого похода». Повествуется, что до него посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил амиром Хазрата Абайдуллу бин Хариса, но перед его отъездом его дети пришли к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, со слезами на глазах. И после этого посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил амиром этой группы Абдуллу бин Джахша. В книге Сиратуль Хальбия написано, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назвал его Амируль Муминин. И таким образом он был самым первым сподвижником, которому посчастливилось быть названным Амиром Муминин. Хазрат обетованный реформатор, давая толкование аята, они спрашивают тебя о священном месяце, о сражении во время него, сказал:
После того, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, переселился из Мекки в Медину, гнев и ярость мекканцев не утихли, и даже более того, они начали угрожать жителям Медины, сказав: «Вы дали убежище нашим людям, поэтому теперь для вас есть только один из путей. Вы должны или убить их, или изгнать из Медины. В ином случае клянемся, что мы нападем на Медину, убьем всех вас и возьмем в плен ваших женщин». И они не ограничивались только угрозами, а стали готовиться к нападению. Состояние святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в эти дни было таким, что он бодрствовал по ночам, а его сподвижники спали, держа в руках свое оружие, опасаясь ночных нападений врагов. В этой ситуации посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стал заключать договора с племенами, живущими вблизи Медины, в случае нападения курайшитов. И вместе с этим распространялось сообщение о том, что курайшиты готовятся совершить нападение. Во второй год по хиджре Хазрат святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Абдуллу бин Джахша с 12 людьми в Нахлу. И вручив ему письмо, он сказал: «Откройте это письмо через 2 дня». Через 2 дня Хазрат Абдулла бин Джахш прочитал письмо, и в нем было написано: «Остановитесь в Нахле, и там узнайте о планах курайшитов». В это время через Нахлу возвращался торговый караван из Сирии. Отряд Хазрата Абдуллы бин Джахши напал на этот караван. В это время был убит один неверующий по имени Амар бин Аль-Хазарми. 2 неверующих были взяты в плен, и имущество каравана было захвачено. Вернувшись в Медину, они рассказали об этом нападении посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выразил им свое недовольство произошедшим и сказал: «Я не разрешал вам совершать нападение», и он отказался принимать принесенный ими трофей. Ибн Джарир со слов Хазрата Ибн Аббаса написал: Хазрат Абдулла бин Джахш и его соратники ошиблись, считая, что еще продолжается месяц Джамади Ассани и еще не наступил священный месяц Раджаб, в котором запрещено вести военные действия. Одним словом, убийство Амара бин Аль-Хазарми стало поводом для неверующих поднять шум, и они начали говорить, что мусульмане не уважают священные месяцы, в которые запретны все виды военных действий. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: Всевышний Аллах в этом аяте отвечает на это обвинение неверующих. Он изрекает: несомненно, что не разрешается сражение в эти месяцы, и сражение в эти месяцы является грехом в глазах Всевышнего Аллаха. Однако несправедливо удерживать людей от пути Бога и не признавать единобожие, и унижать честь священной мечети, и изгонять людей из их домов только из-за того, что они уверовали в единого Бога. Вы можете выдвинуть только одно это обвинение, а сами совершаете много преступлений. Отрицаете Бога и посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не проявляете почтения к священной мечети и изгоняете людей из их домов безо всякого права. И все это является великими грехами, и при этом вы выдвигаете обвинения против мусульман. Они совершили этот поступок по ошибке, в то время как вы все это делаете намеренно. И поэтому вы не имеете права выдвигать обвинения. Давая толкование хадиса Бухари, Хазрат Саид Зайнуль Абидин Валиулла Шах,
рассказывая о положительных результатах отряда Хазрата Абдуллы бин Джахша, написал: «Последовательность событий показывает, что цель этого отряда была достигнута. Посредством пленных они узнали о планах курайшитов. А что касается убийства Амара бин аль-Хазарми, то это произошло случайно. Некоторые историки выразили свое мнение, что члены этого отряда были в ярости в связи с тем, что у мухаджиров, переселившихся, было уничтожено много имущества, и они считали этот поступок возмездием за это. Но это мнение неверное. Истинной целью этого отряда было узнать посредством каравана Аль-Хазарми о планах курайшитов и их целях. И это дело и было поручено этому отряду. И этот отряд успешно выполнил свою задачу, захватив этот караван. И мысли о том, что в то время, как этот отряд был отправлен с целью узнать о военных планах курайшитов, но они посчитали достаточным только захватить этот караван, неправильное. Хазрат Абдулла бин Джахш был великим сподвижником. Как уже было сказано, он был двоюродным братом посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выбрал его в качестве амира этого отряда, считая его заслуживающим доверия. Когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, узнал о воинских приготовлениях курайшитов, он тоже стал готовиться. Однако он совершал эту подготовку скрытно. В повествованиях о войнах написано, что Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выразил свое недовольство в отношении Хазрата Абдуллы бин Джахши и его соратников. Это недовольство возникло в связи с тем, что их поступок мог привести к смуте. Однако иногда поступок, считающийся совершенным по ошибке, совершается по желанию Бога, поскольку иногда незначительные события приносят большие результаты. Вполне вероятно, что если бы не был отправлен отряд Абдуллы бин Джахши, и они не захватили бы этот караван Абу Суфьяна, и этот караван благополучно прибыл бы в Мекку, принеся прибыль курайшитам, то курайшиты, используя эту прибыль, получили бы возможность напасть на мусульман еще более подготовленными. И невооруженному и малочисленному отряду сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было бы трудно противостоять им. Из-за этого события вожди курайшитов пришли в ярость, и очень быстро 1000 вооруженных людей прибыло в Бадр. И они хотели помочь своему каравану. Но они не знали о том, что их гибель уже предопределена. И с другой стороны, если бы сподвижники узнали бы, что им предстоит противостоять прекрасно вооруженному войску, то некоторые из них бы заколеблились. Одним словом, скрытность в данном случае помогает подобно тому, как камуфляж помогает в войне. В истории ислама написано, что любовь к Богу и посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделала их аскетами, и их единственным желанием было жертвовать собой на пути Всевышнего Аллаха. И это же их желание исполнилось. И их ранения, полученные на пути Аллаха, были их отличительными признаками. О том, какими были мольбы Абдуллы бин Джахша, рассказывается в описании одного события о принятии его мольбы перед его мученической смертью.
Исхак бин Саад бин Аби Вакас передает со слов своего отца: обращаясь к моему отцу, Хазрат Абдулла бин Джахш в день битвы Ухуд сказал мне: давайте пойдем вознесем мольбу. И, отойдя в сторону, они вознесли мольбы. Первым свою мольбу вознес Саад: «О Аллах, когда завтра я начну сражение, пусть мой противник будет самым сильным и тем, кого боятся больше всех. И сделай так, чтобы я сразился с ним и убил его, и захватил его оружие. Амин». И с этими словами он начал молиться. Затем мольбу вознес Хазрат Абдулла бин Джахш. Слова этой мольбы были следующие: «О Аллах, пусть мой противник будет самым сильным и вселяющим страх в сердца. И пусть ради Тебя я сражусь с ним, и пусть он убьет меня, и пусть он отрежет мне нос и уши, и пусть будет так, когда я предстану перед Тобой, и Ты спросишь меня: о Абдулла, на чьем пути были отрезаны твой нос и твои уши? Я отвечу: о Аллах, на Твоем пути и на пути Твоего посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». И в ответ: о Аллах, Ты скажешь: Ты говоришь правду. Далее повествуется: мой отец Саад сказал: мольба Абдуллы бин Джахша была лучше моей мольбы. В конце этого дня я увидел, что его нос и уши висели на нитке. Хазур поясняет: это был жестокий поступок неверующих. Они проявляли такую жестокость. Но, к великому сожалению, в настоящее время некоторые экстремисты из числа мусульман совершают такие жестокости якобы во имя ислама. Хазрат Муталиб бин Абдулла передал: когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправился на битву Ухуд, в пути он остановился недалеко от Медины в поселении Шейхейн на ночлег. Хазрат Умми Сальман принесла ему жареную баранью ногу и напиток набиис. Он поел это мясо и выпил напиток. Затем какой-то человек взял сосуд с остатками напитка набиис, отпил из него и передал его Хазрату Абдулле бин Джахшу. Какой-то человек попросил ему тоже дать этот напиток, но он ему сказал: «Я хочу встретить своего любимого Господа сытым, а не голодным». Хазур поясняет: таким был его удивительный способ выражения любви к Богу. Хазрата Хамзу бин Абу Муталиба и Хазрата Абдуллу бин Джахша похоронили в одной могиле. Хазрат Хамза был его дядей по матери. Во время мученической смерти ему было чуть более 40 лет. Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стал покровителем его имущества. И затем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, купил для его сына имущество в Хайбаре. Хазрат Абдулла бин Джахш был также хорошим советником. Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, советовался со своими сподвижниками перед битвой при Бадре, и он был одним из них. Хазрат, обетованный реформатор, написал об одном событии из жизни сестры Абдуллы бин Джахша, произошедшее в то время, когда мусульмане возвращались с битвы Ухуд. Он описал это событие своими словами: «В битве Ухуд мы видели, какую смелость, мужество и высокую нравственность проявил святой посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он проявлял сострадание к людям и был внимательным к их чувствам. Из события этой битвы мы узнаем, на какой высокой ступени нравственности он стоит. И также мы узнаем о бесподобном примере жертвенности сподвижников. Сейчас я вспоминаю то время, когда они возвращались с битвы Ухуд. Женщины в Медине, услышав весть о смерти святого пророка,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были охвачены очень большим беспокойством, но когда они услышали о его возвращении, они с радостью вышли из Медины встречать его. Среди них была одна из сестер его жены, Зайнаб бин Джахш. В этой битве 3 ее близких родственника испили чашу мученичества. Увидев ее, Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ей: «Скорбите о своем покойном». Хазур поясняет, в арабском языке это выражение означает смерть какого-то близкого родственника. Она спросила его: «О каком покойном вы говорите?» Он сказал: «Твой дядя Хамза стал мучеником». Услышав это, она сказала: «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Пусть Всевышний Аллах повысит его степени в раю. О, как прекрасна его смерть! Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Скорбите о втором своем спокойном». Она спросила: «Кого вы имеете в виду?» Он сказал: «Ваш брат Абдулла бин Джахш тоже принял мученическую смерть». Она сказала: «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Альхамдулиллах, хвала Аллаху за то, что он умер такой прекрасной смертью. Затем он сказал: «Тогда скорбите еще об одном своем покойном». Она спросила: «Кого вы имеете в виду?» Он сказал: «Ваш муж тоже принял мученическую смерть». Когда она услышала это, из ее глаз потекли слезы, и она воскликнула: «О, какая скорбь!» Увидев эту ее реакцию, он сказал: «Посмотрите, насколько прочную связь имеет женщина со своим мужем. Когда я ей сообщил, что ее дядя и брат приняли мученическую смерть, она лишь сказала: «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». А когда я сообщил ей о смерти ее мужа, она воскликнула: «О, какая скорбь!» и из ее глаз потекли слезы. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: она не обратила особого внимания на смерть своих близких и родных, но она испытала большую скорбь в связи со смертью своего мужа, который любил ее. Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил ее, почему, услышав о смерти своего мужа, она воскликнула: «О, какая скорбь!» Она ответила: «О, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, я вспомнила о его детях и подумала, кто теперь будет их покровителем». Хазур говорит, то есть в этот момент она вспомнила о любви своего мужа и проявила беспокойство о судьбе их детей. Сегодняшние мужья и жены должны извлечь урок из этого и следовать этому примеру. Сегодняшние жены должны любить своих мужей, и женщины должны беспокоиться о своих детях. Чтобы стать мужьями, любящими своих жен, надо стать выполняющими свои обязанности по отношению к своим женам и своим детям. Но, к сожалению, в настоящее время приходит много жалоб о том, что мужья не выполняют своих обязанностей. Затем, обращаясь к Хазрат Зайнаб, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Я возношу мольбу о том, чтобы Всевышний Аллах одарил тебя человеком, который лучше твоего мужа будет заботиться о твоих детях». И в результате этой мольбы Хазрат Зайнаб стала женой Хазрата Талхи. У них родился один сын, Мухаммад бин Талха. В истории ислама повествуется, что Хазрат Талха больше любил и заботился о ее детях, чем о своем сыне Мухаммаде. И люди говорили: никто не заботится и не любит других детей больше, чем Хазрат Талха. Имя второго сподвижника, о котором я упомяну, это Хазрат Кааб бин Зейд бин Кейс бин Малик. Он был из племени Бану Наджар.
Он принимал участие в битве при Бадре и принял мученическую смерть в битве Урва. Говорят, что в него попала стрела Умайя бин Рабия. Он был одним из тех, кого убили у колодца Бере Наума. И он был единственным, кто остался в живых. Хазур поясняет, Бере Наума – это то место, куда Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, это пребывает с ним, отправил 70 своих сподвижников по просьбе Бану Амр. Большинство из них были кари, учителями Корана и хафизами Корана. И они обманным путем убили их всех, и только Хазрат Кааб остался в живых, поскольку он забрался на гору. В некоторых преданиях говорится, что его очень сильно ранили и оставили, сочтя его мертвым. Но он остался в живых и через несколько дней пришел в Медину. Третий сподвижник – это Салих Шукран. Салих – это его имя, а Шукран – прозвище. Он был темнокожим слугой Хазрата Абдурахмана. Хазрату посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нравилось, когда он ему служил, и поэтому он купил его у Хазрата Абдурахмана. Согласно некоторым повествованиям, Хазрат Абдурахман отдал ему его бесплатно. Хазрат Салих Шукран принял участие в битве при Бадре. В это время он еще не был освобожден, поэтому посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не выделял ему часть из трофеев. Но посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил его надзирающим за пленными. Пленные, над которыми он был надзирающим, давали ему выкуп, и он освобождал их. И таким образом Салих Шукран получил больше имущества, чем то, что он получил бы из трофеев. И он получил это благодаря той должности, которую ему дал посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После битвы при Бадре Хазрат Святой Посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, освободил его. Хазрат Джафар бин Мухаммад Садык написал, Хазрат Шукран был из числа Ахли Суфа, суфиев, то есть из числа тех людей, которые постоянно находились рядом с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ему также посчастливилось принять участие в омовении и похоронах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Ибн Аббас передал, омовение посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершали в его рубахе, и в могилу его опускали Хазрат Али, Хазрат Фазл бин Аббас, Хазрат Касам бин Аббас, Хазрат Салих Шукран и Хазрат Аус бин Хаули. Хазрат Шукран сказал, клянусь Богом, я постелил в могилу посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, шелковую накидку. И эту накидку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, использовал лично. Хазрат Салих Шукран сказал, мне было не по душе, чтобы кто-то другой использовал эту накидку и стелил ее под себя. Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил его надзирающим за трофеями и пленными еще в одной из битв. И ему было поручено это дело, поскольку он был заслуживающим доверия. О нем повествуется, что Хазрат Умар отправил его сына Абдурахмана бин Шукрана к Хазрату Абу Мусе Ашари и написал о нем: «Я отправляю к тебе праведного человека, отца которого освободил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним», то есть Абдурахмана бин Салих Шукрана. Хазур поясняет, Хазрат Умар называл его праведным, поскольку его отец в его глазах обладал высоким статусом. Таким высоким достоинством одарил ислам рабов. Ислам не только освободил их, но даже установил уважение к их потомкам. Есть также повествование о том,
что он оставался жить в Медине после смерти святого посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И также говорят, что у него был дом в Басре. Хазрат Шукран умер в период правления Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Следующий сподвижник – это Хазрат Малик бин Дахшам. Его род Бану Ганам бин Ауф из племени Хазрадж, Бану Аль-Хазрадж, Хазраджиты. У него была одна дочь по имени Фария. У ученых есть разногласия относительно того, принимал ли он участие в баяте Укба или нет. Ибн Исхак и Муса бин Утба считают, что он принял участие в баяте. Этот спор существует среди ученых. Но Хазрат Малик бин Дахшам принял участие в битве Бадр, Ухуд, Урва и других битвах. В битве при Бадре он взял в плен Сухейля бин Омара, который был одним из уважаемых и достойных вождей многобожников Мекки. Хазрат Амир бин Саад повествует от имен своего отца, Хазрата Саад бин Аби Вакаса. В битве при Бадре я выпустил стрелу в Сухейля бин Омара, и он получил ранение в артерию. Я последовал за ним по каплям его крови. Я увидел, как Хазрат Дахшам взял его за чуб. Я ему сказал, что это мой пленник, поскольку я попал в него стрелой. Однако Хазрат Малик бин Дахшам сказал, он мой пленник, поскольку я схватил его. Затем они оба привели его к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, взял у них Сухейля, но вместе руха он смог убежать от Хазрата Малика. Хазрат Малик громко закричал, он убежал и бросился его искать. Хазрат, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, если кто-то найдет его, то пусть убьет его. Хазур поясняет, поскольку он принимал участие в битве при Бадре, его взяли в плен, из которого он бежал, поэтому он стал опасным. Однако по воле Бога святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нашел его сам лично, и таким образом Всевышний Аллах сохранил ему жизнь, поскольку посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не убил его. А если бы его нашел кто-то из подвижников, то он убил бы его. Это был личный пример проявления милосердия тем человеком, которого противники называют жестоким и варваром. Хотя в качестве наказания его, он принял решение убить его, но, найдя его, он не убил его. В одном повествовании рассказывается, что Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нашел его в зарослях акаций и приказал привязать ему руки к шее и взять его в плен. В сборнике Сахих Бухари есть один хадис, в котором повествуется, что Хазрат Утба бин Малик был сподвижником из числа ансаров. Он принял участие в битве при Бадре. Однако он пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обратился к нему со словами: «Мое зрение ослабло, я возглавляю молитвы своего народа,
Однако между моим домом и мечетью есть один ров. И после дождя я не могу приходить в мечеть и руководить молитвой. О посланник Аллаха, у меня есть желание, чтобы вы пришли в мой дом и возглавили молитву. И затем я сделаю свой дом мечетью. Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пообещал ему прийти. Однажды, когда солнце уже взошло, к нему приехали Хазрат, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Хазрат, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, попросил разрешения войти, я дал ему разрешение. Как только он зашел в мой дом, не присев, он сразу спросил, где надо провести молитву. И я указал ему на место в одном углу. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, встал в это место и провел молитву, а мы стояли за ним в одном ряду. Он провел молитву в 2 раката и закончил ее саламом. Мы угостили их хазирой, лепешкой с мясом. Он хотел уйти, но мы попросили его остаться, чтобы угостить его. Далее повествующий рассказывает, в это время в наш дом стали приходить и другие люди. И кто-то из них спросил, где же Малик бин Дахшам? И кто-то другой сказал, он стал лицемером и не любит Аллаха и посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазур поясняет, вполне возможно, что так говорили, поскольку он тоже жил там, но не пришел. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, не говорите так, разве вы не видите, что он говорит «Ля иляха илlalлах», и он говорит это только ради довольства Всевышнего Аллаха. Но тот, кто это сказал, продолжил. Аллах и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, знает лучше, но мы видим, что он дружит и проявляет сочувствие к лицемерам. Хазур поясняет, вероятно, по причине своего мягкосердечия он проповедовал лицемерам, чтобы они приблизились к исламу. И на самом деле это было сочувствием к исламу. Но по этой причине у некоторых сподвижников возникло подозрение к нему. Хазрат, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, огонь не коснется того, кто произносит «Ля иляха илlalлах», если он желает снискать этим довольство Всевышнего Аллаха. Хазур поясняет, это является нашим ответом тем, так называемым богословам, которые называют нас кафирами и притесняют мусульман Ахмади. И по причине фетв этих богословов все мусульманские страны утратили безопасность и мир. В Пакистане появилась одна организация «Лаббейк Я Расулуллах», которая провозглашает «Лаббейк Я Расулуллах». Но повеление Всевышнего Аллаха гласит, не называйте немусульманином того, кто произносит «Ля иляха илlalлах», и также сказано, что его не коснется огонь ада, если он произносит это лишь ради довольства Бога. Однако эти богословы говорят, что мы, мусульмане Ахмадии, произносим это не ради довольства Аллаха. Это значит, что они лучше святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, знают состояние сердец. Пусть Всевышний Аллах убережет народ Пакистана от них. Еще в одном повествовании говорится о том, что Хазрата бин Дахшама обвинили в том, что он стал лицемером. На это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, разве он не свидетельствует, что нет Бога кроме Аллаха? Удба сказал, да, он свидетельствует, но его свидетельство не является свидетельством. Затем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил, разве он не совершает намаз? Он сказал,
Да, он совершает намаз, но его намаз не является намазом. Хазур поясняет, вероятно, в то время тоже были такие же жестокие люди, подобные нашим богословам. Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Мне не разрешено выражать свое мнение относительно людей, поскольку состояние сердец знает только Всевышний Аллах». Хазур поясняет, Всевышний Аллах запретил это делать посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако богословы присвоили себе это право. Они могут совершать любую жестокость и несправедливость, которую они хотят. И особенно это относится к богословам Пакистана. Хазрат Анас бин Малик повествует, когда перед посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, плохо говорили о Малике бин Дахшаме, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Не говорите плохо о моих сподвижников». После возвращения с битвы при Тубуке они остановились в поселении Зуван недалеко от Медины. Там святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, получил откровение относительно мечети Зирар, мечети раздора. Когда святой пророк позвал к себе хазрата Малика бин Дахшама и хазрата Маан бин Ади и отправил их в мечеть Зирар и повелел им разрушить ее, они очень быстро пришли в племя Бану Салим. Хазрат Малик бин Дахшам был из этого племени. Он сказал хазрату бин Маану бин Ади подождать его, пока он принесет огонь. И он принес из своего дома горящие сухие пальмовые ветви, и они пошли с ними в мечеть Зирар. В некоторых повествованиях говорится, что они пришли туда во время между молитвами Магриб и Иша и сожгли и разрушили эту мечеть. Некоторые сподвижники подозревали хазрата Малика бин Дахшама и думали, что он не следует по прямому пути, и даже называли его неверным. Однако позднее, по повелению Всевышнего Аллаха, он и стал разрушителем центра лицемеров. Пусть Всевышний Аллах постоянно повышает степени сподвижников, и нам тоже даст возможность следить за собой, чтобы мы поняли повеления Всевышнего Аллаха и то, в какой степени мы их выполняем. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله